Меня зовут Брехер Виктория. Хотела бы я попасть к Святославу Вакарчуку. Это идол моего детства. У меня дома все его альбомы. У меня есть ребенок, ее зовут Маргарита. Она очень любит танцевать и очень любит меня заставлять это делать. Особенно дома, когда соседи нам стучат уже <соединяющие> по всем стенкам и просят, чтобы мы замолчали. <соединяющие> Работаю в местном дворце культуры в городе Марганец. Я там преподаю. Спойте, пожалуйста, втроем, девочки. <соединяющие> Я их учу, и они меня учат. Я с ними перестала быть э -э как после родов зажатой. И если горькая обида Раз два три четыре И, и если горькая обида Они ко мне приходят, я говорю, Виктория Дмитриевна, пожите пить чай. Мы вам тортика принесли. <laughs> Все. У нас проходит кастинг на голос Украины. Мы хотим вас там видеть. И если вы вернетесь, мы вас уволим сами. <laughs> вот что они мне сказали. Ну, дети, дети. Я поняла, что у меня другого шанса нет, и я должна себя реализовать, потому что как мама я себя уже реализовала, а вот как исполнитель нет. Все, что было до этого, это не считается, это просто большой опыт. Скажи, мама, победи! Is oh, I, like I know this pain. But oh, we will oh. change. Knows I've been no saint. In my own way, these great choice this I've made. How do I say I'm sorry? How do we say we're sorry? I was scared. i Давай, Давай Давай, Давайте, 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 давайте ребятки. One, so I... Пропустили. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите о себе, откуда вы, как вас зовут? Я Брехар Виктория. Мне 24 года, я из города Марганец, Днепропетровская область. Ничего себе! Все равно она лучше. Она, она лучше. не перевез. Скажите, почему вы пришли на проект «Голос»? Что вас привело? Меня привели мои дети. Я преподаю просто в городе Марганец, и они меня отправили и сказали, что если я не приеду с победой, то они меня уволят. Деток сколько? Ну, 16 человек. А сколько своих? У меня одна дочь. Маргаріта зовуть, а нас час здесь тут. Чому я не натискаю не, не, не кнопку? Ваше мене розпіло, і Те, як ви передаєте себе, ну, мені, мені треба буде багато часу, щоб вас змінити, а можливо, і, я, і не треба вас змінювати. Можливо, просто ми з вами по-різному бачимо музику. І я думаю, що це непогано, не що у вас зовсім інший погляд, тим більше, якщо люди вас підтримують. Так що дякую вам. Вика, Виктория, красавица, пожалуйста, во-первых, не плачь, правда? Я постараюсь. Пожалуйста, ну, потому что нет повода для, для слез, честно. Я хочу тебе сказать, что это большая смелость взять песню Кристины Агилеры. И это очень хороший пример для подражания, безусловно. Она мега певица, мега исполнительница, которая владеет невероятно своим голосом. Для того чтобы петь, нужно быть на тысячу процентов э, уверен, уверенным в себе, в своем голосе. Мне кажется, что этой уверенности сегодня у вас не хватило. Я бы вам пожелала найти себя в этом океане голосов по всему миру, потому что самый сложный путь это путь к себе. И я думаю, что э, ваш путь, может быть, сегодня он Начинается, и я бы вам желала найти свой голос, свою интонацию, свою песню. Это, наверное, самое главное в жизни, тем более, что вы решили профессионально заниматься э, вокалом. Спасибо большое. Вик, ты большая молодец. Э, поверь, э, э, мне кажется, немного волнения, конечно, сказала. Что волнение, понятно, конечно. Да, немножко вот эти зажатые ноты, почему-то вот как будто то ли не ваша тональность, тогда заведомо пойти. Вот проигрышно как-то, на мой взгляд. Но а, очевидно, что голос у тебя необыкновенно красивый. Возможно, сегодня просто не твой день. Я абсолютно уверена, что ты э, найдешь э, таких хороших зрителей еще очень на многих сценах. Поэтому сегодня эти аплодисменты этого зала адресованы тебе. Ты большая умница. Извините, пожалуйста, можно я вас хоть обниму? Ну, рукой с чем-то. Большая а молодец. Можно, можно, спросить, обнимают только э, Ани Лорак а или можно с... тоже обнять? А, а меня, меня, меня обнять, а меня, меня можно мне? Ну, деточку. Вы меня не помните, но я вас помню. У нас тут лет, не посетую. Мы, Так, ну-ка, подождите, идите обнимайтесь. Я вас очень сильно люблю. Все будет доброе, я Давай я вас проведу. Подождите, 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 не уводите. Подождите, не уводите, не уводите. Я просто хотел э, узнать. Э, э, ты мне сказал, что какая-то у нас с, с тобой. Э, Нет, -то? Мы не встречались. Мы не встречали? встречались просто. Так, можно поподробнее. <съет> просто когда-то, когда я была маленькая, была на утренней звезде. У меня точно так же был провал, <съет> <с">? <съет> но он победил. <съет> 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 Его было тогда лет 15. Кто сказал, что это провал твой сейчас? Где провал? Нет, Посмотри! Не особо, я вас поздравляю! Посмотри. Что... Вы не, не плачьте! Я понимаю, Ты что это слезы Это провал? Ну что вы! Зритель стоит на ушах! Ты не забывай, что мы не видим! Мы порой... И мы всего лишь... Ну, Наше мнение тоже субъективное! Желаем тебе Всё удачи! Удачи! кажется, не хватило что-то. Ну, голос же есть, есть, но есть голос. и немножко делала. зажато. Мама идет. Все хорошо. Все хорошо. Вика, ты перестань. Я тут стояла, вибач, я с тобой плакала. Мы тут с Маргаритой кулаки показывали этим дядькам и теткам. Ну, я тебя обнимаю. Ніколи, ніколи в собі не вагайся. Твій талант безмежний, а Святослав, як тебе обійняв. Ти бачила це? Не просто, не, не побачу, він просто він, коли побачив, він вмлів. Може, тебе обіймо, як він? Вірить. Наступної неділі. Голос на межі уяви. Нір нервно курить старунки. Якщо ви в моїй команді не будете, то я далі покидаю проект. Кохання Ані Лорак з першої ноти. Чувак, кльовий такий. Я тебе хочу. Нові тактики бою від Сергія. Ні! Я тебе не пущу! Я тебя не пущу! Та чи не здасться без бою? Святослав. Я сказав, все. Я ухожу. Щасливо! Перезавантажуйся разом з нами.